В кінці жовтня у Лисичанському краєзнавчому музеї відбулася презентація нової літературно-історичної книги нашого земляка, журналіста, поета, пісняра, а тепер вже і письменника Валерія Кіхтенка. Книга легенди Лисичанська, тираж якої склав тисячу екземплярів, розрахована на широке коло читачів. Дякую, в першу чергу, що прийшли всі. оскільки для мене це дуже важливий день? Я рад здесь бачити своїх близьких друзів, і хороших знайомих. Я внимательно изучил книгу, очень понравилось, написано с душой, с любовью к городу. Э, ну не знаю тут и Канагон, э, Василий Рубашкин, который песню написал э, на смерть Канагону. Это надо все время раскручивать, что этот человек все-таки висячий, и на шахте Дагмара и погиб, и поэтому поэтому стал описал свою жизнь. И много вот таких вещей которая интересна. Но вот все время думаешь, почему у одного удачно получается работа, а у другого нет. И я вот на примере фотографии занимаюсь давно. И вот смотрю человека, вроде с той точки снял, как и я. Вроде все, и освещение то. Но не идет фотография, не интересно. Потом сидел, сидел, придумал. Человек просто не любит тот место, которое снимает. Поэтому... В этой книге любовь на каждую страницу. И еще я о Валере хочу сказать. Валер, ты можешь и не писать, но пиши побольше. А его словосочетание в песне «Лисья Барка, третья рота», оно ее сделало знаменитым на все время, пока в наш город будет существовать. Спасибо тебе. Сначала книга в проекте была как небольшое историческое издание, но во время работы, смотря как была написана книга, она написана доступным даже для детей языком, было принято решение сделать это долгосрочным проектом. Это будет несколько книг, серий, полностью описывающих и дополняющих друг друга издания. Пытались мы это сделать, чтобы книга была доступна для каждого. Для каждого и постоянно. Читайте, это все-таки наша история, и я считаю, что и дети, и мы должны это знать и помнить. Я, хотел бы еще одно спонсор, это Владимир Скакун, председатель Союзного комитета комитета, он тоже принял участие в спонсорстве этой книги. Про історію Лисичанська написано чимало книг, але його давнє минуле хвилює і цікавить наших сучасників. Валерій Кіхтенко назвав своє творіння сентиментальною прогулянкою у минуле Лисичанська, яке нікуди не ділося, а завжди десь поруч. Два слова скажу книги. Я, звісно, я не хотів би та книги сказати щось своє. Я, у мене була другая цель. Я би хотів, щоб кожен лисичанин виділ там своє. единственное неповторимое сейчас. Потому что многим людям свойственно жить в прошлом, и человек всегда возвращается туда, где ему когда-то было хорошо. Вот лет 15 назад я написал стихотворение, которое стало песней. Там есть такие строчки, и бабушка накроет стол на даче в честь праздника, исчезнувшей страны. Я бы не хотел, чтобы в этой жизни, в нашей истории, у нас что-то исчезло вот, и Самое важное для меня было еще поговорить, пообщаться, взять что-то у тех людей, которые еще что-то помнят, о том времени, которое мое поколение не помнит, и что-то взять, вот, положить на бумагу все это. И... Но то, что легенда, я не претендовал на, на именно... В каких-то моментах книги я не претендовал на именно историческую правду, но я всегда считал, что в каждой легенде есть доля правды. Где-то я, может, ближе оказался к этой правде, а где-то не дошел до нее. Вот. Ну, и, конечно, с -с спасибо всем, кто сегодня пришел. Для меня это важный день. Я повторюсь, и хотел бы вручить книгу, поскольку она написана, ну, на мой взгляд, доступным языком. Ее могут читать взрослые дети. Я бы хотел вручить представителям детской нашей взрослой библиотеки. Ну, спасибо. Спасибо. Сказать, в библиотеках нашего города 25 тысяч читателей. И мы не только постараемся сегодня донести творчество Валерия всем нашим читателям. Конечно, я обещаю, что мы сохраним ваши книги в для будущих поколений наших язычан. Представитель нашего Личанского лицея, в котором учились мои дети, я бы хотел тоже, чтобы у них была такая книга. Ну и, к сожалению, на этой встрече нет представителей второй школы. Это мое упущение. им обязательно подарю, поскольку я учился в этой школе. Спасибо к нам в лицей, на встречу с учениками, на презентацию этой книги, я думаю, очень интересно будет всем. Спасибо большое. Мы давно знакомы, и очень приятно, что Валерий, ну, я его знала как барда в основном, и э, как члена бардовского клуба, на заседание которого я приходила. Вот. А такой творческий рост, это вообще очень приятно и важно. Спасибо большое. Я приехал сюда со своими родными и близкими людьми из Рубежного и из Северодонецка по нескольким очень важным причинам. Во-первых, потому что я знаю автора этой книги лично более 10 лет, как талантливого журналиста, автора стихов и песен. Теперь открываю его для себя как прозаика, писателя. Еще я здесь, потому что мои корни идут из Лисичанска. Здесь жил мой прадед Степан Михеевич Иванов. Ну и нас по большому счету разделяет то всего наша общая река Северский Донец, а объединяет историческое прошлое и замечательное настоящее. Я желаю автору этой книги дальнейших творческих успехов. Ну и у меня приятные мгновения. Причтення це їх книги легенда Лисичанська. Безліч цікавих фактів і подробиць з історичного минулого Лисичанська, які пересічний читач не знає і, напевно, більше ніде не почує, допомогли відтворити забути минуле нашого міста. Власні краєзнавчі дослідження автора, спогади й допомога сучасників, серед яких головний архітектор Лисичанська Микола Ломако довгий час збиралися по кропицях. На основе этой книги был снят фильм про Лисичанськ, и до якого создания кого Марченко. Ну, что я хочу сказать вам о фильме? Когда мне у меня попалась рукопись, еще, скажем так, где-то даже не не то читая ее, я уже видел собственно картинки, и я предложил Валере, скажем, Валя, давай я его положу на плен. Вот, мы добросовестно поработали очень большой промежуток времени, пришлось очень много, тут серьезные довольно такие есть элементы монтажа, серьезные, вот, сделали мы эту работу. Значит, почему для вас, многих присутствующих здесь, эта работа, скажем так, явилась в данный момент, вот то, что я говорю откровением? потому что никто этого не видел, а изначально фильм был рассчитан на широкий показ не только, скажем так, в нашем регионе. Северодонецк, Лисичанск, Рубежный, а, скажем так, по областным каналам. Почему? Потому что, э, прочитав книгу, а многие уже читали эту книгу, вы поймете, какую, скажем так, историческую ценность имеет, скажем, вот тот материал, который в ней заложен. И, скажем, фильм этот, э, он, ну, скажем так, более удобоварим в плане, скажем так, не нужно сидеть, а можно спокойненько так лишь расслабиться и посмотреть киношку. Если у кого-то будет возможность, я настоятельно советую. Но прежде чем смотреть, и почитайте книгу. ней это очень много интересно. Спасибо большое. Валера, ну конечно, замечательная идея создания такой книги. Когда она впервые в голову пришла, когда задумался об этом? Ну, идея пришла пару лет назад, когда я писал очерки для заводской газеты и эконом. Трехсотлетия как-то увлекся этой темой, и потом хотел вот найти что-то интересное, такое вот памятное, которое да, вроде бы все знали, мимо него проходили, но никто раньше не знал, откуда взялся этот камень или в каком году был построен этот дом. Ну и чтобы каждый лисичанин мог увидеть вот свой неповторимый лисичанск и, и всегда возвращаться в то время, где ему когда-то было хорошо. Ну а дальнейшая работа. Была и уже и с, с историческими документами, и мне в этом помог. И Петр Михайлович Бличенко, и Николай Николаевич Ломака. Я шел их протаренными маршрутами и использовал книги Подова Лопатина. И Музей натолкнул на интересные вещи. У него было письмо Папанова. Вот так возникла эта тема. Ломака сказал, что есть информация, что был на шахте Дагмара Василий Рубашкин. Я стал искать книги нашего земляка севера, где он об этом писал. И, конечно, наверное, больше всего мне дали сами лисичане. Я общался со многими людьми, они доверили мне свои воспоминания, свои семейные альбомы, свои какие-то семейные реликвии. И вот так сложилась эта книга. А почему легенды? Потому что легенда ⁇ это все-таки невымышленная история. И я, наверное, где-то... Ближе к правде было где-то дальше, но мне кажется, что мне кажется, еще один из важных моментов то, что э, я пытался написать книгу э, так, в таком популярном жанре таких вот литературно-исторических эссе, чтобы они были понятны и взрослым и детям, потому что дети должны лучше нас знать нашу историю. Ты говорил, что хотелось тебе попробовать себя в новом жанре, в новом направлении. Но мне кажется, что написать такую книгу, собрать вот такие факты, которые я предполагаю, ты по крупицам собирал, это очень тяжелая работа. Мне кажется, это все невозможно сделать без большой любви к своему городу. Конечно, мне даже с... мои близкие люди говорят, что ты <laughs> любишь город, так и столько песен написал. Но это же не это это все не по не по заказу пишется. Вот накатило что-то. В окно выглянул, написал стихотворение там или песню о том, что канатные вагонетки движутся, которые сейчас, к сожалению, уже стоят. И, и так точно Прозе, да и вы сами увидите. Вот сегодня Николай Николаевич говорил, что если фотография плохая, значит фотография ее не любит. Это место, которое он снимал. Я люблю Лисичанск, люблю Старый Лисичанск, люблю место, где прошли мои лучшие годы. Это вот больница Ленина, Содовый завод, это дома, которые там еще остались. Сейчас, к сожалению, ходят. Вот я, я, один из защитников этих домов, я буду везде писать и стучаться во все двери, чтобы, чтобы, чтобы это наши, наши исторические реликвии, такие как вот больница Ленина, чтобы они остались с нами. Открой, пожалуйста, тайну, что в дальнейших планах, ты говорил, что будет следующая книга, она более художественная будет. А что еще в планах? А еще в планах, ну, хотелось на, написать... Более литературную книгу, но чтобы она была привязана к лисичанску. Есть много интересных историй, которые могут стать основой для повести там, или для романа. И Мне кажется, если лисичане узнают себя или, или своих близких, или что-то из своего прошлого, облаченное в какую-то литературную одежду, это тоже может быть и полезно, и интересно. Ну а насчет планов, также занимаюсь композиторской деятельностью с композитором Владимиром Маграбовским. У нас есть новый альбом, который мы еще, так сказать, не выпустили, но уже основу делали. Над фильмом вы работали вместе? Да, мы работали вместе. Миша увлекся темой и он немножко адаптировал текст для того, чтобы он, он был основой для дикторского текста. Ну а так, конечно невозможно в одном фильме снять все, пересказать там все легенды, все достопримечательности Лисичанска. Ну, и мы избрали те места, которые знали и хотели, чтобы это ну, какой-то вот литературный, это тоже был такой вот своеобразный всеобыч, чтобы дети наши могли увидеть, как все начиналось, откуда начиналось, почему в Лисичанске. Первая промышленная разработка угля и первый там паровой двигатель. И, и почему Лисичан стал родиной для многих культовых личностей? И почему здесь был такой вот большой замес истории? Вот эти вопросы, если, если нам удалось на них ответить, то мы по свою миссию, как создатели фильма, могли бы считать выполнены. Вот сейчас, глядя на плоды такой кропотливой работы и на фильмы, на книгу это как можешь вообще все это оценить, вот твое творчество, свой труд? Ну, я всегда придерживался такой вот мысли. Есть такое высказывание Дидро, философа, что познать истину надо подвергнуть ее сомнению. Я думаю, что, ну что, не могу сказать, что мне удалось, а что нет, но я думаю, то, что я написал эту книгу и то, что мы сняли, допустим, этот фильм, это прежде всего важно для нас самих, что мы, мы не сидим на месте, не молчим, мы хотим, чтобы Город наш, эти улицы, чтобы они стали лучше, чтобы Лисичан стал лучше, чтобы водители наши жили лучшей жизнью. И, в конце концов, без прошлого нет будущего. Если мы не будем знать свое прошлое, то значит, мы скоро так наш век будет на этой земле.